Выбрал, они уже забыли, во всем забыли, подняли забыли, цену за свет, за, за, газ, за газ, за все. Завтра все будет. Да. 100 завтра 100%. Будет. Есть две проблемы. <свечащие> Первая проблема: бюджете полностью нет денег. Вторая проблема: вот а из кармана вытаскивают. Э вот, вот это что, они <свечащие> что они хотят прекратить воровать? Значит, Мы это э невозможно. <свечащие> уже, <свечащие> это да, это, это у нас директор предприятия. Расскажите, в чем в чем суть конфликта ну, как бы? корнями далеко уходить. действительно банк когда-то нам помог дал нам кредит для того чтобы мы выкупили эту территорию вот. и мы до 2010 года вообще без без проблем оплачивали серьезные проценты очень серьезные деньги содержали так сказать очень большой так сказать, банковский аппарат ну это они нам помогли мы мы выполняли свою потом начались кризисы начались проблемы началась новая власть которая, мягко говоря, нас изнасиловала по в И сегодня просто происходит борьба за жизнь у банка. Сейчас проблемы, у нас проблемы. Э, банк... Что если сделал сейчас... банк сейчас Сейчас он, он объявил в августе месяце аукцион, о котором мы вообще не знали. Вот, он... э, подождите, аукцион, на котором выставил нас на продажу. Значит, вот по, по данным, по документам из выписок реестра, в том числе, видно, что банк обращался сам, он видел, что там, там, там было два ареста, один банковский, другой юридической фирмой. Значит, банк, понятно, что никто у них не купил эту базу, скорее всего, по причине, что нет сейчас покупателя, она сейчас не то время, чтобы что-то продавать. А второе, то, что просто нормальный покупатель арестованное майно не покупает. Это противозаконно. Вот они делают так. Они снимают свой арест, который их не арест. И какие-то как-то так вот очень деликатненько, так красивенько, как будто арест снят, не замечая второго ареста. Ну, покупают сами у себя эту базу. То есть фактически выкупают нас. И нас потом меня пригласил один из замуправляющих на беседу. Я говорю, ну что, мол, будешь делать? Если, если, например, беседа еще год назад состояла таким образом, ребята, я, в принципе, вот на бумаге заработал деньги. Не сегодня, а завтра я с вами буду рассчитываться. То есть, ну, очень много денег заработано на объектах города Киева. Но, к сожалению, вот там не оплата, там не оплата, там не оплата. Ну, вот реально, вот смотрите, вот документы вот все. Надо да, провести реструктуризацию. Да, да, я говорю, ну, может, ждите, сейчас, сейчас будут деньги, мы, мы рассчитываемся, и все нормально, расходимся ну, мирно, по-дружески. Все хорошо разговор. Потом, когда они купили нас, причем это сделали, говорю, так, из подтяжка, ну, на всякий случай они сделали это, так сказать, чтобы, не знаю, какими они пользовались, так сказать, принципами и так далее, что у них, это их не проблема. Вот, но они купили арестованное майно, приобрели его. Как они объясняют, а я не юрист, я не знаю тонкости, но я знаю точно, что то есть можно сказать, что они в тихомолочку себе купили свадь, сами свадь, свадь. себе. Да, да. И, их, и, да, их можно понять. Проблемный кредит, э, который стал проблемным ввиду нашей, так сказать, обстановки в стране. Э, проблемный кредит сегодня им тоже содержать тяжело. Им надо там э, держать э, какие-то там дополнительные средства на страну. Я Я тонкости этих не знаю. Но это есть проблема для банка. Вот. и как бы мы их можно понимать, но ну, есть же ж, в конце концов можно и, да, и реально договариваться. Мы же я ж не мы ж не с улицы взяты. Мы сколько горбом своим э, выполняли работу, мы, мы можно сказать единственные, кто сегодня в Киеве выжил на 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 рынке вот ст, э, ст, наружное освещение строительство, скажем, все черные работы наши. Вот это землекопы все. А их назовут тетушками. Да, это всегда Вы в тетушки вам, у нас, вам платят, Вот, смотрите, вот, это, вот опоры лежат. Это это наше участие в демонтажах э, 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 старых старых замена капитальный ремонт, э, э, реконструкции освещения. А на на, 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 да, да, а на гору а через через и через через все и проблемы через через через, через. Вот сегодня упали опять, встаем, потому что там ну, просто невозможно сейчас. Плюс, я не знаю, плюс налоговая система у нас дурная до ужаса. Плюс, просто жить, производительностью нереально. Мы, ну, мы зубами держимся и будем держаться зубами. А сколько, сколько народу я, работает? Э, ну, у меня постоянных э, 42 человека в трудях, простых, я имею в виду рабочих, и э, 16 человек управления. Э, э, это я... Пользуюсь всегда по трудовым соглашениям, когда мне надо, например, рвануть, сделать серьезные. Вот под Новый год у нас часто бывает такое, что Но под Новый год у нас очень много там надо траншей, положить кабельных каналов, все нужно кабелей, опоры поставить и так далее, и так далее. Я поднимаю гвардию, которая есть на телефонах. Ребята приезжают по трудовому соглашению выполнили, рассчитались, и все, и все, всем хорошо, говорится. Ну как, получили, свои, они заработали деньги. И мне знают, это люди, это, это, самые простые, самые, самые бездоленные трудя, кто может на лопате, кто самый, самый, бедный. Вот. К сожалению, проблемы с токарями, сейчас токарей нет вообще, вымирает, завтра вообще некому работать будет. Я говорю, я примитивно, ну, чтобы было понятно, если, если это интересно кому-то. Два маленьких примера, чтобы понятно, ко, за кого нам сегодня сражаться. В стране. Вот представьте себе, вот мы маленькое государство одно, и это вот маленькое государство другое. Вот это только производит, а это только торгует. то есть, ну не произ... нет производства у него. За счет чего живет? За счет торговли, да? Вот он купил в Китае какую-нибудь штучку за единицу денег, неважно каких. Продал ему за две единицы денег, неважно каких. А он передал ему за 3, неважно. То есть за 4, за 5, за 6, за 7, за 8 и так далее. Все живут, все заработали. Что произошло с товаром? Ничего. А с деньгами? они обесценились все равно настолько, насколько мы добавили стоимость. Конечно, потому что они... Они обесценили. Мы думаем, нет, что у нас нет, инфляция. Да у нас никому работать. Они там сейчас зажимают. <свят> Думаю, сейчас мы сейчас пояса сейчас всем затянем и с чем станет лучше. Они не, не, не станет никогда лучше. Не хватит поясов затягивания. Хоть удавку повесить, не хватит. Кормильца нету. Пока люди не будут Пока нету. А, а, да. а теперь А теперь смотрите. подождите. а теперь, смотрите. производство. А теперь смотрите, да. А теперь производство первое. А второе. Это вот, вот, вот эти вот торгаши. Понятно. Они свои деньги обесценивают. Сами деградируют. Мало того, первые еще деньги выкидывают за рубеж. То, что, то, что где-то там занял у кого-то, как да, правило, да, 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 да. и так далее. То есть это, это торба. Это Советский Союз был такой. И, и постсоветский синдром у нас, и у России. Развалимся и мы, и Россия. Именно потому, что система так построена. А вторые только производят. У меня купи, у меня лучше. А у меня купи еще лучше. А у меня okay. лучше, а у меня дешевле. А у меня, а у меня... Они развиваются в техническом плане, в научном плане. Они держат свои деньги. И они прогрессируют. У них идет развитие они становятся сильными, как становится Китай. Когда, когда в системе идет перекос между паразитами и кормильцами, умирает, умирает эта система, умирает государство. Государство Советский Союз умерло из-за того, что паразиты, критическая масса паразитов превзошла критическую, ту массу, которая кормильцев. Некому кормить стало. Не, не стало, блядь, продуктов, вы все помните эту всю фигню. Не стало того, не стало того, деньги обесценились, обесценились, потому что все торговать начали. Все ломанулись, торговля, ура, кооперативы, и всякая фигня. Помните, как это было? То же самое происходит сегодня. Все думают, что мы сейчас там, давайте бороться с коррупцией. С какой коррупцией бороться? Система больна. Кого вы сейчас не поставьте, любого человека на любую должность. Он станет коррумпированным завтра, какой бы хорош он ни был. Потому что система такова он не сможет, он в рамках в этих, он в этом дерьме, он в этом стойле. Он с этой цепью, на, на, цепью, цепь условная. Ему бабки хочется, потому что он понимает, что он изменить ничего не может, так вот что-то хапнет. Вот и все. Любого из нас поставьте туда и любой, блин, будет перед выбором. Либо самоубийца. Либо на грибу, блин. Что вы выберете? На грибу. Ну самоубийца же нету, правильно? Нормальные люди. То есть надо менять систему срочно. А то, что сегодня происходит, просто борьба за жизнь, самая настоящая. Мы будем сражаться О, за свое место. Мы рассчитаем, банк никто не собирается кидать. Просто надо разговаривать по-людски и действовать по-человечески. Они из под тяжка, как бы как подлые трусы, блядь. Угу. Вот и все. А действовать они будут, скорее всего, подобным образом. Да, их интересует территория, их не, не интересует производственная мощности, их интересует металлолом, территории. О, здесь, ну, да, здесь поставят каких-нибудь там по -пару, пару складских терминалов. На этих складских терминалах будет работать 5-6 человек, а вот 40 человек, которые умеют работать руками, пойдут гулять лесом. Ну, так и будет. Или гостиницы, рестораны, кафе. Да. Там прибыли на на Надо, надо это заставлять общество. банки, рестукри... Рестукри... делать реструктуризацию рестукри... долгов не, это все... и заставлять, чтобы они не, не продавали и не, не, не пилили не, все. У нас все Сейчас надо всем сказать, как говорят в Одессе США. Да. Всем отошли по сторонам и спокойно успокоились Оху. все. Вы не трогайте нас, мы не трогаем вас. Пока сейчас кризис, такая ситуация в стране. Давайте сейчас поменяем систему и завтра все станем нормально, и вы получите свое. И мы будем правильно работать. Никто у вас не собирается на, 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 на обман. Сколько земли продали, проспорили, все непонятно. Да. И они сейчас, они как, сейчас, они, как они сейчас скажут красиво, мы платим, нам нечем пенсии выплачивать. Нам нечем-то выплачивать. Откуда берутся ваши пенсии, скажите мне, пожалуйста? От того, что их кто-то заработал. Правильно. Кто-то должен заработать эту, на эту пенсию. А за без... а, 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 никто не зарабатывает. о чем идет речь? А какой пенсию вы рассказываете? А, а то же вы сейчас возьмете кредит у кого-то опять? Просрете его, блядь, а нашим детям это отдавать? Под 58%. 58%. и, вот и все. Проходит, блядь. Так что, хлопцы, готовьтесь. Будем сражаться за нашу территорию. Если все правильно говорите, мы вас полностью поддержим. Тут банки. То, что они делают с долларом, это сейчас они просто грибут деньги. Да, 22... за день три гривны поднять доллар, это миллиардный доход. Ну, вчера банк уже 24... 3 гривны за день, да. да. Ну, вот смотрите, 24. Где почему 24 цены поднимаются? Доска, а ни колхоза, ни одно колкоза, да, он ни он ни до совхоза, ни земля ни не пахала, ни день потому что, что Их так, привезут, так так их накормят. А где наши семьи, кто будет детей и внуков кормить? Кто кормить их будет? Где брать? Ни колхоза, ни совхоза, никто не сидит. Им легче стать, вот а так вот пилить. Вот, это так оккупанты вот, на ДНР. Я, то, я, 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 я вам знаю, что сказал, подожди, не перебывай. Сегодня мы сессии идти будем, а завтра все будем ходить и друг друга все убивать, чтобы где-то взять и пожрать. Понимаете? Сегодня все улыбаемся друг другу, а завтра будет каждый сам себе врага делать. Так, еще, да, еще да, раз да, еще да, уточняю да, такой да, момент. Смотрите, да, что сегодня да, да, происходит. Сегодня да, один, да, который да, копает да, лопатой, который стоит у станка, да, это реальный кормилец. Есть один. У него три бухгалтера. Так надо, потому что реально один бухгалтер не справляется с тем, что наворотили, а наворотили не просто так. Чтобы держать нас за яйца, извините за выражение. Понимаете? Потому что мы, блядь, стояли вот так вот тузиками. что мы были не свободными, самое главное. Мы не свободны, потому что закон по закону нас держат таким образом, что законно не выживается ничто. И тебе приходится где-то вот так вот лавировать, крутиться, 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 а, а рядом сидит другой и говорит, а хорошо, иди сюда, а иди сюда, ты попался, а как хорошо ты попал. Вот это вот сучу, вот этот подлюк, который создали эту систему, надо уничтожать, реально уничтожать. это я не против государственного устроя, я не призываю к войне, я говорю, просто надо уничтожать паразитов, которые сегодня вот это вот наплодили, которые не дают, не дают прорваться, не дают сделать реальную свободу в стране. Вот это проблема в чем. Все рассказы о том, что давайте же бороться с коррупцией, давайте бороться с тем, это все такая туфта, ребята. Это все понты для для, для людей, которые ни хера не соображают, а люди умнее, тех, особенно те, кто работает. И им не выгодно, которые люди работают, потому что работающий человек умный, он мозгой думает. Как Ленин писал, я не за Ленина, но у Ленина были серьезные труды. Он четко взял, увидел у Карла Марса интересные идеи. Чтобы человек, который начинает работать, начинает умнеть, а начинает умнеть, начинает давать по зубам кому того, кто его использует. Если тот неправильно его использует, Правда. вот и все. Налоги, налоги, налоги сегодня. Если сегодня, вот представьте себе. Пользуясь случаем, хрен с ним, как оно будет, мы мы выставим. Но пользуясь случаем, я расскажу такую простую вещь. Представьте себе три главных кита, на которых любое государство стоит. Первый кит – это налоги. Тире-пряник. Не удавка, как у нас. И не короткий поводок. А пряник. У нас есть такая поговорка. Говорят, хозяин, когда не может прокормить собаку, он ее отпускает. Это, во-первых, не хозяин, это непонятно кто. Во-вторых, он не тоже не отпускает. Он, он укорачивает поводок, затягивает удавку и последнюю кость изо рта вытаскивает. Это раз. Второе. Второе правило, второй кит – это кнут законы. И третий кит – это распределение заработанного. Все правильно. Как правильно распределять заработанное, чтобы в стране не было перекосов, чтобы не получалось так, что нафига идти работать, как в советское время было. Да Ты иди туда, там хорошо, там тепло и классно. Нафига ты поешь на лопату. Вот этот перекос произошел тогда еще, это вот эта система, тогда, она, она деградировала, трансформировалась, она все равно осталась у нас та же самая. Это вот первое. Чистый лист бумаги по налогам, по всем, по сборам, убирается все нафиг. Самый простой сегодня путь. За два месяца казна переполнена, все счастливы. Это налог с оборота автоматически снимаемый. Сегодня все платежи идут через сервер банка. Законно в банке ставится фильтр. Доплатил да ты мне 100 гривен за какую-то деталь. До меня дошло 95. Все, я налоги уплатил. Я даже к ней не могу прикасаться. Налоги нафиг. Один вместо тысячи. Бухгалтера нафиг, мне нечего считать. Что ты там считаешь, что тут трудяга, бедняга одной лопатой копнул. Ты, ты, ты четыре раза описываешь, как это он, как это он копнул. Блин. а потом 10 человек контролируют. Как же, как, же, что то он копнул? Так же, как же теперь найти, где же он неправильно копнул? Понимаете, в чем дело? Глубоко вот найти. Вот, вот так и все Так правило, было и так потом есть. Потом слушайте дальше. систему бюрократии. Которая... Налог с оборота. Например, 5% внутри страны. 5% с оборота. За рубеж хочешь заплатить? 50%. Ушли деньги за рубеж, автоматом обрубуется 50%. 100 долларов заплатил туда, куда за какой-то станок. Причем так, слышу часто там, нужен стране супер гамма нож. Нужен. Никаких льгот. Один гамма нож не пострадает, если ты заплатишь у него два раза. Думай, как создавать здесь такой гамма нож. Чтобы здесь было тебе выгодно. Они нахера ты куда-то отдал деньги? Да, он нужен, сегодня купим один раз. Как это делает Китай? Покупает один раз, попользовался, разобрал, сделал свой такой же. Еще лучше. То есть они, почему-то могут быть мудрыми, а мы бы какие-то идиоты, честное слово. То есть не идиоты, есть хитрые люди, которые не хотят, им невыгодно. Они теряют, они теряют уздечку над нами. Они теряют, они просто никто завтра станут. Они без нас станут завтра нищими они вымрут как класс это стопудово. понимаете что я а, да. вот это надо вот первое второе на, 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 на законы там и зарубеж за рубежа деньги тут пол процента все это основной принцип никаких там э, льгот никаких там э, э, каких-то никаких лазеек 5 внутри 50 на выход 5, пол, пол на вход все завтра здесь будут бабки со всего мира да и с оборот умрут лишние торгаши, которые добавляют стоимость, из-за которых идет инфляция. Вымрут лишние блядь, писари блядь, всякая хрень, контролеры лишние, лишняя вся эта инструктура. Еще такая интересная вещь. Вот смотрите, 23 года существует теневая экономика в Украине. Вот есть у строителей, я, я инженер-строитель, я сейчас на примере строительства расскажу, как, э, э, что такое, вот как специалисты могут привести к, не к тому результату. Вот, например, архитектор, да, рисует, скажем, план, чертеж, Дома. там, нет, там, например, э, благоустройство, рисует тротуарчики красивые, все, красота, он учился этому, к нему попробуй подскажи, что там что-то не так, что, кто ты такой, я учился тут, я тут главный, ты сиди там, не твое место, не, не, не... Цыкни так, что действительно не подойдешь, не проблема, вы гуру, мы, мы тут исполняем. Мы исполняем, а потом люди ходят по своим тропинкам. Вот те тропинки, которые он наделал, ну не ходят люди почему-то, понятно То есть для кого ты это делал? Красоту. Свои амбиции, свои знания показывал. Для людей? То же самое в экономике. Экономистов, блядь, пол страны, извините за мой французский. А экономики нету. Все законы построены так не для людей. У теневой экономики нет администраторов. Но там муха, говорят, без билета не летает. Ну это вот, вот, все. Может быть, посмотрите, как это там устроено. Вставьте в систему государства, да все дела. <соцентрического> не не, не морочи голову. Что о, или, там. И там же не, не глупые там, люди это да. Как о, не говорю. говорил. Продать надо не серьезно на а серьезно сделать. Слушай дальше. А вот теперь самое интересное. Там Второе. Это законы о наказание за там экономические преступления чистый лист опять убирается все да, там навороченное потому что там такое можно там воротить можно куда в какую сторону хочешь четко простым понятным языком написано наказание причем жесточайшее наказание за неуплату налогов причем чиновников в два раза больше чем, чем обычному человеку чтобы боялись боже упаси боялись не заплатить чтобы стало выгодно и престижно платить те налоги и третье, самое интересное, распределение. Вот много раз там кто-то, шахтеры бунтуют, не дали зарплату, кто-то еще бунтует, не дали зарплату, там учителям мало, там еще кому-то мало и так далее, и так далее. Докачите все это глубже. Представьте себе, что в государстве существует закон деления заработанного. Назовем его так. Смотри, парламент принимает бюджет, не говорит сколько кому миллионов, а говорит с бюджета в этом году 5% на медицину, 10% на образование, 15% на армию, на отдачу внешнего долга, столько то развитие и так далее, и так далее, и так далее. И пирог делит. Сколько будет пирог, никто не знает. Все заинтересованы, чтобы он был больше. Все понимают, чем он будет больше, тем будет больше у каждого от этого пирога. Процент вам То же самое. Вот Министерство здравоохранения, например. Или там образование. Вот их не пирог. В Министерстве такой же пирог. Министр, столько-то процентов, замминистра, столько-то, и все до уборщицы. Я, это очень сложно вроде бы. Это программы делают сегодня. И каждая, каждый врач знает, слушай, я сейчас трудяга, а здесь у меня. Вместо того, чтобы зарабатывать на общую казну, то я плохой доктор. Или там учительница. Слушайте, вот, вот мальчик Вася, да? Вот он немножко с математикой слабоват. А как трудовик, что ты скажешь? А он хорошо там, там на станке. Давай ты... Займись им, это будет хороший токарь. Это будет кормилиста. А, это ж, а этот экономика, у этого вот математика супер, о, этот пойдет там ученый еще. Вот это типа ты направление такое. Каждый знает, что чем больше положительного вылез, то есть общество начнет выздоравливать таким образом. Вы все правильно говорите. А. Вы, так это на нет. Это вещи все правильные. Проблема в чем? Что мы не додавили. И, это, это, э, на улице додавлю, приходится Вот так Мы вот должны... с улицы и бороться А в парламенте это все изменения Тоже приходится иногда с драками додавлять Чего-то надо додавлять. начинать 100%. Но, но и надо и видеть у... систему они, они бороться с ветерными мельницами Донкиходство ничему не приводит Если систему не выстроил Ничего у вас не получится, какие бы хорошие вы не были. Вот когда вы систему выстроите и совете единомышленников, вы начнете поступательно ее там выводить жизнь, у вас все получится. И, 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 народ, и завтра народ заживет. Я говорю, вот, при системе э, с, налог, с оборота... Никаких там НДС. Первое, что надо делать, это правильно, это все в финансах. Все в финансах надо начинать, и тогда оно будет. Ну то, что сейчас главная проблема. Снять удавку, с Все все кормильцы поставили на колени и специально у них удавочка. Вот сейчас я с вами поговорил, сейчас это все попадет в эфир. Завтра у меня будет здесь сотня налоговиков. Посмотрите. да Виктор Петрович, как вы так живете? Давай, показывай, Падла. Потому что я против них сейчас сказал, я сказал правду, но она убьет ихнюю кормушку если это сейчас все поменять они все станут вот такими вот да она хорошая зарплата но блин как как минимум 4 пятых их надо они вылетут, вылетут они не нужны будут как 4 пятых вот они потом одет, точно так же придется одеть жилеточку а жилеточку хрен наденет он же не работал руками никогда он не знает что это такое ему поверь, он, он считает его рабом он не дует, не говорит об этом он как он нормальный человек, он свободный человек. Но это свободные люди а на самом деле внутри он это чмо для него и раб и вообще, у меня кто это такие? Что это быдло здесь стоит? Какая это не свобода, быдло, свобода, это Чего свобода их жрать нет? Вот жрать ответ прилавка от работы. Свобода. Доброе утро, товарищи. Время, -то, Время? до полной деревни нас, уже. Нас, ладно, Пол третьего. А вы, почему вы... вас не фотографировать? Не, не, не. Почему не у вас? Не, не, не. Ну а надо. Надо. почему, в чем причина? С работы, не, не, не. С работы выгнали. Не, не. А за что выгнали-то с работы? Ну, если не секрет, так интересно, вдруг меня выгонят. А не пить, не что что? Не пей, не а, не пить? А что не пить? Что именно? Водку. А, водку? Понятно. А зачем водку пить? Просто так. Просто так. так, просто так же ничего не бывает. Ва. Бывает. Водка. Вот как бывает. Просто так люди водку выпивают, с работы выгоняют как-то так вот. Да ладно, оставь свои, а ты сейчас хорошо. Ну да.